Всем здорово! Сегодня я сниму такой бытовой блог. Никакой технической информации сегодня не будет. Сейчас мне надо будет съездить на Жиге по делам. Вход-развал я так и не сделал. Все равно ее кидают по дороге. Резина у меня говняная. Она не говняная, она просто не зимняя. Вот. Она как бы вроде типа М+С, всесезонная. Там дождик, листочек, солнышко. Но по льду, по снегу ее вообще не держит, машину кидает. Ну, в принципе, мне по дороге надо будет проехать чуть-чуть, поэтому сейчас я сначала буду завести. Она у меня несколько дней стояла, не заводилась. Сейчас пойду аккум поставлю и посмотрим, заведется она вообще или нет. Так, ну что, холодный пуск. На улице минус 15, минус 12. Ну, в принципе, проблем с запуском сейчас быть не должно. Ну вот, вроде завелась. Сейчас она так мозги еще поделает и все нормально будет. Все нормально. Вот, все. Ну все, сейчас как поедем, покажу. Вот видно, машину кидает. Не знаю, слышит меня или нет, но она как... Я руль отпускаю, ее, во-первых, идет влево. Ну и вроде по колее она едет так нормально. Ну и он швыряет, ее надо постоянно ловить. Сейчас выйдем на дорогу, это будет отчетливо видно, как она едет. Не очень хорошо, даже немножко стремновато. Одной рукой сейчас перехвачусь лучше, чтобы правой рукой держаться. Она, в принципе, не так уж сильно и нагрелась. Сейчас. В принципе, нам немного ехать. Надеюсь, сейчас сотрудников встретим. Да, дорога довольно заснеженная. Здесь вот чистят. А вон тракторчик, видно, он едет. Главное сейчас не цепануть обочину и не улететь навстречу. Еду я сейчас довольно напряженно. Поворотник. Вот его торможение особенно очень сильно носит. Оп-оп. Все, в принципе, и приехали. Все, давай иди. Я пока развернусь. Да, нормально, я сход-развал выставил. Вот, смотрите. Одно колесо, смотрите, какой у него минусовой развал. На этого такое. По схождению хрен знает. Наверное, из-за этого как раз таки кидает. Поэтому, если ставите рычаги, то
Мучите сразу на сход-развал, потому что, блин, докатаетесь вы так, блин, с ход-развалом, это я придурочный. Здесь, наверное, где-то -1,5, а там, наверное, может минус полградуса, там 0,5 минут там. И здесь исхождение, мне кажется, слишком большое. Не послали бы меня со сход-развала, блин, с такими показателями. Потому что, по-моему, если старый сход-развал смотреть, у меня убирали шайбы оттуда. Ну или надо, наверное, просто одинаково сделать, поэтому я вообще пока что не знаю, что делать. Денег нету, блин, на этот сход-развал, ехать не хочется самому. Мне сюда-то не хотелось ехать. Тут совсем чуть-чуть по дороге проехать. А на сход-развал довольно прилично ехать по дороге. Ладно, вон брат пришел. Сейчас домой поедем. Налить вообще. На обратном пути, когда мы едем сюда, домой, ее жестко кидает. Туда именно едем на нормальном ходе, а вот обратно едем, наверное, все капец. Потому что сзади никого нету. Здесь обычно любят погонять участки трассы. Без происшествий все. Дальше уже не страшно, в принципе. На Сантешке скорость небольшая и опасности никакой нет, можно расслабиться. Но все равно ставите рычаги, делайте вот. Зачем мы вообще ездили? Вот у моего брата есть питбайк, есть еще питбайк, он занимается продажей, покупкой, у него собственная разборка там с друганом. И, короче, вот у него потерялась, получается, вот эта направляйка, да, у тебя она выскочила? Нет, у меня гаечка выскочила. А у тебя гаечка открутилась? Она у тебя открутилась и куда-то улетела по... Ее уроки ударили. А, в башке она у тебя была, да? Безвинела. Ну сейчас ты просто поставишь гаечку, ну типа сейчас зазор поставишь между клапанами. Обратно будешь ставить. Вот. Они моторами занимаются. Вот это 160 кубов, 4 клапана. Питбайк. И купили недавно, на продажу они его будут делать. Вот небольшая у нас такая мастерская. Вот. Раньше у меня Жига на советских номерах была. Вот это ее номер. Как-то так. Аккум я снимаю. Потому что аккум хоть новенький, он вообще стоял раньше на таксихе. Мне его подарили. Также еще вот у меня культиватор есть. Потому что картошечка у нас на участке растет. Вон еще там один питбайк, тоже 4-клапанный, 160. Но это уже не на продажу, а это его друга мотоцикл. Всякая херня валяется. Вот фара. У моего папы была Hyundai Santa Fe 2, я въехал в столб, вот фара разбитая валяется, ездил на разборку, покупал ему несколько лет назад. Всякий мусор у нас,
в принципе, ничего интересного. Ну, за городом жить намного прекраснее, чем в городе сейчас во время карантина, потому что мои одноклассники, которые живут в Москве, им вообще тяжко-тяжко. Дома сидят, чахнут. Тут хотя бы на улицу вышел, подышал. Ну, нам говорят, что сейчас наша халява закончится, потому что вот 18 числа, скорее всего, выйдем в школу. Сегодня 12 января, вторник, а 18 в понедельник мы выйдем в школу, скорее всего. Но это не точно. У нас тут курочки, курятник у нас тут есть. Не очень люблю, конечно, этих кур, потому что они тупорылые и воняют говном. Но сейчас мы к ним сходим тоже, проведаем, покажу вам. Короче, это блог ни о чем. Так, тут в основном петухи, короче. У нас были куры, но они уже старые. Сейчас у нас одни петухи остались. Прикиньте, из 8 цыплят 6 петухов и только 2 курочки вылупилось. У нас летом они сидели. Вон там куча петухов. Хорошо, что камера запах не передает, потому что сколько убирайся, не убирайся, воняет говном очень сильно здесь. Вот. Куча кур, и вот курочки. Раньше были курочки вот такие вот золотистые, как вот эти петухи. И были яйца у них такого золотого цвета. А сейчас только белые. Сейчас белые петухи, белые курицы и яйца только белые. По-моему, только вот одна курочка вот такая вот серенькая у нас. Все остальные белые. Вот это из нового выводка они в мае вылупились. И вот сейчас они так выросли. А все остальные петухи, по-моему, из тех цыплят. А, по-моему, один умер просто. А это уже старенькие курочки. Мы их отдельно покупали. Это типа не наш выводок. А вот петухи, которые вылупились. Цыплят. Вот довольно красиво. Мы их, скорее всего, будем продавать весной, если они доживут. Они вот уже довольно взрослые. Ну, в принципе, они сейчас взрослые, только они зимой нафиг никому не нужны, эти петухи. А весной, скорее всего, мы продадим парочку штук, потому что, во-первых, мозгов у них нет, они придурочные. У нас был петух до этого, бойкий пипец просто, обалдеть. Дрался с нами, в курятник невозможно было зайти, нападал. Нам его из деревни подарили родственники. Ну вот он дал потомство, и он уже старенький, мы его на суп пустили, зажрали. Короче, бройлерных цыплят у нас было много очень. Вот сейчас покажу. Вот тут вот они жили у нас летом, когда тепло было. Мы купили, по-моему, 40 штук маленьких цыпляток. Они у нас дома росли в коробке. Когда стали побольше, мы их сначала... Ой, забыл показать, сейчас покажу. Мы их сначала пустили вовнутрь курятника внизу. Там была такая, как вольерчик для них внизу. Вот, там пару. Так, ну вот, мне брат поставил головку блок-цилиндра. Сейчас надо ему помочь поставить фазы ГРМ. Сейчас посмотрим, как это тут делается. На этом моторе я не делал, на 140 кубов. Я на 125 и на 250 выставлял ГРМ, а на 140 кубов не выставлял. Сейчас посмотрим, получится у меня или нет. Ну вот я выставил ГРМ, вроде прикрутил. Сейчас он прикрутит саму башку, все остальное прикрутит, заведем и узнаем, нормально мы выставили или нет. Застучит мотор или нет. Ну, опыт гнутия клапанов у нас есть, поэтому надеемся, что на этот раз пронесет. Всем еще раз доброе утро, это уже следующий день моей бытовухи. Сейчас вот уже полдня прошло, там дома посидел, убирался, там всякой херней страдал. На улице у нас минус 11. Сейчас надо будет позаниматься немножко жигулями, убрать этот скрип руля. Ну вот сегодня я думаю, сегодня особо дел никаких нету, и хочу сегодня убрать этот скрип сраный. Раздражает меня. Вот я взял отверточку. Сейчас вот эти два кожуха сниму. Посмотрим. Тут, по-моему, какое-то кольцо просто цепляется. И
И оно как бы из-за этого скрипит. Вот оно. Сейчас посмотрим. Сейчас я сниму ее и позырим, как там себя эта фигня чувствует. Ну вот, короче, снял я руль. Весь мой солидол оказался не нужен, потому что он не попал. Вот этот вот язычок, который отвечает за сигнал. Вот он терся об вот эту вот латунную фигню. Видите, какая здесь ямка, бородка получилась. Я думаю, сейчас надо отогнуть. Вот этот весь литол убрать, потому что он у нас никакой роли не играет. Вон видно, сколько, как много стружечки латунной. Вот отсюда, вот тут прям выжрало кусок. И, наверное, вот он об нее как раз таки вот и терся. Сейчас я его подогну немножко и попробую поставить, и мы узнаем, изменилось что-то или нет. Вот я накинул руль, прикрутил его, скрипов нет. У нас теперь не работает гудок. Да, зажигание есть. Значит, слишком сильно отогнул, что у нас теперь не работает гудок. Сейчас опять, значит, снимаем и пробуем ловить грань, чтобы у нас не цеплялся и работал гудок. Но у меня получилось все-таки это сделать. Вот. Руль так не скрипит ужасно. Там, конечно, немножко задевает, но со временем, я думаю, прикатается. И сигнал заработал. Вот, довольно приличное времени это у меня заняло. Уже стемнело, поэтому сижу с телефона. Телефон в зубах. Все неудобно. Довольно муторное занятие. Дело было ни в каких переключателях, с ними все нормально. Сейчас надо, кстати, проверить, работают ли все переключатели после моих манипуляций. Так, зажигание включается. Ну-ка. Угу. Угу. Ну и дворники работают, ладно, быстренько. Все работает. Пробую завести. Наверное, аккум, блин, высадил весь своими сигналками. Ай, глохнет все равно. Сейчас подзаряется немножко аккум. Все будет с ней нормально. Ой, ай, да что ж такое-то. О, все, вроде начала держать. Ай, ни хрена не держит. Качаем топливо. Ну ладно, короче, все, надо уже заканчивать серию.
мою двухдневную серию ни о чем. Ну, он вроде очухалась, да. Но все этого можно глушить. Ай, зачем просто так гонять? Все, самое главное, что сигнал работает. Не клинит. Неприятных звуков нету. Вот. Чего мы хотели добиться за сегодня, того мы и добились. Ой, извините, что, конечно, ничего не видно. Иду на улицу, посветлее будет. Ну все, мои двухдневные будни школьника, скорее всего, сейчас заканчиваются. Сейчас я сниму аккум. Так что всем пока.